السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, всякий раз, когда я общаюсь с немусульманами или с представителями СМИ, они обязательно задают вопрос прямо или опосредствованно, какая причина того, что мир боится ислама, и каким образом можно удалить этот страх. И потом некоторые открыто, а некоторые намеками говорят, что это, пожалуй, происходит по причине самого исламского учения. Так и в этот раз, во время моего визита в Германию, одна журналистка спросила: сейчас в Германии увеличивается страх относительно ислама. И затем, проявляя сочувствие, она сказала: и по этой причине местные люди проявляют жестокость по отношению к мусульманам. И эта журналистка спросила: какова ваша реакция на это? Этот вопрос нам задают не в первый раз. И всегда этот вопрос открывает для нас пути для проповедования. Этот страх перед исламом увеличивается из-за некоторых так называемых исламских группировок и отдельных людей, совершающих неправильные действия, которые связывают с исламом. И это происходит по причине экстремистских актов. Их реакция и их опасения правильны, потому что эти поступки совершают мусульмане. Однако наша точка зрения иная. Я всегда говорю, что эти группировки и люди появляются по причине их неправильного воспитания и непонимания истинного учения ислама так называемыми богословами. И это происходит точно в соответствии с пророчествами святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который предсказал появление в такое время обетованного Мессии и имама Махди, мир ему,
который должен будет распространить в мире истинное учение ислама. और ये ऐन आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम И мы верим в то, что основатель Ахмадийской мусульманской общины и является тем самым обетованным Мессией и имамом Махди, мир ему, о появлении которого предсказывал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. दुनिया में फैलानी थी और हमारे ईमान के मुताबिक बानी जमात अहमदिया И согласно учению обетованного Мессии, мир ему, которому он научил нас, наша реакция на происходящее в настоящее время в мире состоит в том, что мы стараемся распространить мирное учение ислама. तालीम के मुताबिक है कि जो हमें हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने दी कि इस्लाम की अमन और सलामती И в соответствии с этим учением мы действуем по всему миру. चुनाचे इसी तालीम की रोशनी में Да, а теперь нам следует проявлять как можно больше усердия и стараться удалить те опасения немусульман, которые возникли у них по причине действия экстремистских группировок и по причине терактов в западных странах. गैर मुस्लिम ममालिक में भी दहशतगर्द हमलों की वजह से यहाँ जो तहफ़्फ़ुज़ात पैदा हो चुके हैं इस्लाम की तालीम के मुतल्लिक़ उनको दूर करने के Хазрат, लिए обетованный Мессией мир ему, сообщил нам, что экстремизм, терроризм и несправедливость любого рода противоречит исламу. И еще он сообщил нам, что с момента создания этого мира все правдивые люди всех стран свидетельствовали о том, что следование Божьим качествам और जुल्म является для человека жизненной водой. Хазур объясняет, то есть выбор Божьих качеств является бытием человеческой жизни. कि जब से कि दुनिया पैदा हुई है तमाम मुल्कों के रास्तबाज ये गवाही देते आए हैं कि खुदा के अखलाक का पैराव होना इंसानी बका के लिए एक आब हयात है अल्लाह ताला के जो अखलाक हैं अल्लाह ताला की सिफात हैं वो इख्तियार करो तभी इंसान Хазрат, обетованный Мессией мир ему, продолжает, духовная и физическая жизнь человека связаны с тем, की जिस्मानी чтобы он последовал святой Божьей нравственности, что является источником мира и спокойствия. अखलाक की पैरवी करे Хазур объясняет, शांति का चश्मे одним словом, Всевышний Аллах, который является источником мира и спокойствия, ताला желает от мусульманина, чтобы он избирал для себя качество Аллаха. एक मुसलमान से यही चाहता है और यही कुरान करीम И это же повелевает и священный Коран. के सिफात को अपनाया जाए उसके अखलाक को अपनाया जाए Затем Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек, आप फरमाते हैं Всевышний Аллах начинает священный Коран, сура Аль-Фатиха, तो पहले со слов «Альхамду лилляхи роббил аламин». जो सूरह फातिहा में Вся хвала Аллаху, владыке миров. है रब्बिल आलमीन То есть все совершенные и святые качества принадлежат Богу, और पाक सिफात который является владыкой всех миров. Слово «алам» означает все разнообразие народов, все времена и все страны, миры. के लफ्ज़ में फरमाया आलम के लफ्ज़ में И тот факт, что он является владыкой всех миров, достоин быть принят без каких-либо дискуссий, и каждому человеку надлежит верить этому истинному и совершенному Богу, के कबूल करने который является владыкой всех миров. सच्चा और कामिल खुदा जिस पर ईमान लाना हर एक बंदे का И его владычество не ограничено каким-то особым народом, особым временем, और उसकी रबूबियत особой страной, а напротив, तक महदूद नहीं он является владыкой всех миров, владыкой всех времен और ना किसी и владыкой каждого места и каждой страны. के वो सब कौमों का रब है और Он является источником всех милостей, और तमाम и всякая духовная и физическая сила исходит от Него, и все миры существуют благодаря Ему. वही सरचश्मा है और हर एक जिस Он является покровителем всех миров и опорой всего сущего. और उसी Хазур объясняет, это является толкованием атрибута Всевышнего Аллаха Роббель Аламин. बस ये है अल्लाह ताला की सिफात का Обетованный Мессия мир ему продолжает,
Одним словом, такими качествами обладает наш Бог, и нам необходимо следовать этим качествам. Истинному мусульманину следует выбирать эти качества. Одним словом, это есть то глубокое понимание и те знания, которым обетованный Мессия мир ему посредством Священного Корана научил нас. Этот рецепт необходим для распространения мира и спокойствия в мире. И это может заложить фундамент примирения в мире. И это послание члены Ахмадийской мусульманской общины стараются и должны стараться распространить по всему миру. Тогда как некоторые люди, используя имя ислама для оправдания своих плохих поступков, стараются сеять раздор и смуту, но это происходит не из-за учения, которое Бог дал мусульманам, а напротив, это происходит по причине их отдаления от этого учения и непринятия ими истинного слуги и посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ниспосланного Богом в настоящую эпоху, то есть обетованного Мессию и Махди, мир ему. И когда в свете этого учения мы показываем миру путь мира, братства, примирения и спокойствия, тогда благородные люди из числа немусульман выражают свое мнение, что учение ислама прекрасно. Это мнение выражали люди во время моего нынешнего визита в Германию на разных мероприятиях, прошедших по случаю открытия мечетей и закладки первого камня в основании мечетей. В город Вальцхут-Тинген на мероприятие по случаю открытия мечети приехал один доктор из города Базель, и он сказал: «Я всю свою жизнь старался найти миролюбивых мусульман, и сегодня, когда я встретил вас, мое желание исполнилось, и я чувствую себя счастливым от того, что я нашел таких людей». Одна женщина из Италии приехала на это мероприятие вместе со своим другом. Она сообщила, что ее друг испытывал сомнения, идти или нет на это мероприятие, поскольку у него было негативное отношение к исламу. Однако после того, как они приняли участие в этом мероприятии и прослушали выступление имама Ахмадийской мусульманской общины, его мнение об исламе изменилось, и затем он отправил своему другу мусульманину СМС, в котором написал, что только сегодня он узнал, насколько прекрасна их религия. На это мероприятие пришли также 3 образованных женщины из Боснии. Они выразили свои чувства следующими словами: «Сегодняшнее мероприятие является светом для установления мира в нынешнем тяжелом положении в мире». Имам Ахмадийской общины дал наставление относительно соблюдения прав соседей и проявления любви к людям. Еще один гость сказал: «Благодаря этому мероприятию я обрел множество благословений, и участие в нем было для меня большой честью. Если бы я сегодня не приехал на него, то я лишился бы очень многого. Посредством Ахмадийской общины я познакомился с истинным исламом, и он полностью отличается от того ислама, который показывает по телевидению. По телевидению показывают только искаженный и жестокий ислам. А здесь я обрел только спокойствие и любовь.
И эти люди не только на словах, но и на практике не проявляют никому ненависти. Одним словом, личные поступки каждого мусульманина Ахмади являются молчаливым проповедованием. Затем ее один гость выразил свое мнение следующими словами. До сегодняшнего дня я думал, что все мы верим в одного Бога, однако все религии показывают разные пути. Но сегодня я узнал, что религия показала общие пути. И имам Ахмадийской общины очень красивым образом рассказал об этом. И мне очень понравились его слова о том, что мусульмане Ахмади очень далеки от жестоких мусульман и ИГИЛ, которые не имеют никакой связи с исламским учением. И его слова о том, что истина состоит в том, что происходящие якобы во имя Аллаха трагические события происходят по причине того, что они неправильно понимают ислам. И это происходит по их вине. И теперь нашим общим делом является противостоять этой смуте любовью и братством. И затем он сказал, что ему очень понравились слова имама общины о том, что когда человек проливает кровь и совершает убийство, он не верует в Бога. Ибо когда он убивает невинного, он убивает веру в Бога. Наши воспитанные дети тоже оказывают свое влияние на общество. В этой связи свое мнение выразила одна женщина, и она поблагодарила за то, что после того, как ее дети стали дружить с ахмадийскими детьми, в них произошли положительные изменения. И она сказала, и по этой причине я хотела узнать о ваших учениях, и сегодня я узнала, что мои дети дружат с хорошими детьми, и теперь они находятся в безопасности и не испортятся. Это является результатом молчаливого проповедования ахмадийских детей. И это накладывает дополнительные обязанности на родителей. Они должны увеличивать уровень воспитания своих детей и возносить мольбы за них, чтобы они положительно влияли на других детей и не попали под влияние зла общества. Это влияние в будущем, иншаллах, распространит послание истинного ислама. Эти дети, которые играют и растут вместе с ахмадийскими детьми, иншаллах, если Аллаху будет угодно, в большом количестве примут ахмадият, если наши дети всегда будут поступать согласно исламскому учению. Состоялось также открытие мечети в городе Аугсбург. Этот город является крупным, и поэтому там собрались высокообразованные люди и политики. Один гость, выражая свое мнение, сказал: «Вы распространяете очень красивое послание, и я желаю, чтобы ваше послание дошло до многих людей, живущих в мусульманских странах, и в итоге установится мир». О, если бы мусульмане и люди, живущие в мусульманских странах, поняли бы то, что самозабвенно любящий посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обетованный Мессия и Махди мир ему, был ниспослан ради возрождения ислама, и приняли бы его. И вместо того, чтобы препятствовать ему, противостоять и враждовать с ним, они стали бы его помощником.
उनके मुमीद व मुआवन बने, ना कि रोकें खड़ी करें और मुखालफतें और दुश्मनियां पैदा करें। Одна немецкая женщина, школьная учительница, сказала: टीचर ने «Я никогда не могла ответить детям на вопросы относительно ислама, उनके बच्चों को потому что в СМИ говорят только против ислама». दे सकती थी, क्योंकि मीडिया में जो कुछ आता था И сегодня, благодаря этому мероприятию и выступлению имама Ахмадийской общины, इस प्रोग्राम я обрела так много полезной информации, के खिताब से मुझे इतना что теперь я смогу рассказать своим детям об истинном исламе. अब इस्लाम की हकीकी तालीम से आगाह कर सकती हूँ। Еще одна женщина сказала: «Выступление вашего халифа глубоко тронуло мое сердце. गहरा असर हुआ है। Я не знала, что учение ислама настолько красиво и прекрасно. Когда я услышала эти слова, в моем сердце возник вопрос: सवाल उठता है если ислам обладает таким прекрасным учением, то почему он дошел до такого позора? मैं दुआ कर Я возношу мольбу о том, чтобы ваш ислам дошел до всех людей». Один профессор Аугсбургского университета сказал: «Если то, что сказал имам Ахмадийской общины, является вашим посланием миру, वो अगर वाकई то вы обязательно достигнете успеха». बहुत कामयाबी हासिल होगी। कहते हैं कि मैं Выступление произвело на него такое сильное впечатление, что он предложил организовать в университете выставку. कि उन्होंने यूनिवर्सिटी И он выразил свое желание, чтобы Ахмадийская мусульманская община проповедовала публично, и ее послание дошло до каждого человека. और आपका पैगाम हर एक को पहुंचे। Еще один гость сказал: «Сегодня мы узнали о двух важных аспектах, आज हमें सबको बहुत जरूरत है и оба эти аспекта, как с мирской, और ना так и с религиозной точек зрения, очень важны для решения проблем नुक्ता निगाह этого мира». मसाइल के हल बयान किए। Затем он сказал: «Это правильно, что если мы будем жить открыто, с любовью и толерантностью, то удалятся все опасения». और मिलजुल कर मोहब्बत और वफादारी से रहेंगे Другой гость сказал, что он был очень удивлен тем, что в то время как повсюду говорят, что ислам учит только ненависти, здесь мусульмане говорят एक और मैं только о мире. कि मैं बहुत मुतासर हुआ हूँ कि जहाँ दुनिया भर में इस्लाम के बारे में यही बताया जाता है कि वो नफरत की तालीम देता है, Еще один гость сказал: इसके बरक्स अमन के बारे में в своем выступлении имам общины сказал о том, что ислам настоятельно призывает к толерантности, и эти слова оказали огромное влияние на мое сердце. Это была моя первая встреча с общиной, и это собрание прошло очень спокойно, и теперь мой интерес к ней увеличился, и теперь я буду стараться посещать вашу мечеть आप कोशिश करूँगा и больше узнать о вас в интернете. और इंटरनेट पर भी आपके बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करूँ। Одна женщина-врач сказала: उन्होंने कहा कि बड़ा «Выступление произвело глубокое впечатление на мое сердце. गहराई तक असर करने वाला Это выступление было посланием о мире и любви. मोहब्बत और अमन का पैगाम Если каждый из нас станет соблюдать права соседей согласно исламскому учению, वाला बन जाए то мир станет более красивым». तलीम है तो दुनिया कहीं ज़्यादा हसीन हो जाए। Еще одна женщина сказала: फिर एक «В выступлении наше внимание было обращено на соблюдение прав соседей, खास तौर и это меня очень впечатлило. अगर हम इस पैगाम के Если мы будем поступать согласно одной этой части этого послания, पुरअमन то мир станет более мирным и благожелательным». पुलिस से Один гость из Турции, полицейский, сказал: तसरात का इजहार करते हुए «Сегодняшнее мероприятие и ваше послание произвело на меня очень большое впечатление. मुतासर हुआ हूँ। Если вы таким же образом будете распространять это послание, देते रहे то вы обязательно достигнете успеха». Затем он сказал: मैं पुलिस वाला हूँ «Я являюсь полицейским, и сегодня я увидел здесь такой порядок и организацию, которую я нигде раньше не видел. И я многому научился благодаря вашей организации сегодняшнего мероприятия». एक मेहमान रोन Один гость на церемонии закладки первого камня в основании мечети в городе Раунхайм сказал: हमें यहाँ आकर बहुत अपनायत महसूस «На сегодняшнем мероприятии закладки первого камня в основании мечети я почувствовал не отчужденность, а близость. अपनायत महसूस नहीं हुई। Я принял участие во множестве мероприятий христиан, इस बारे में आप लोगों से बहुत कुछ सीख सकते हैं। но там я не ощущал такой неотчужденности и близости. И христиане могут многому научиться у вас. सीखना चाहिए और खासतौर पर अखलाक Таким образом, बहुत बड़ी बात है।
признанием одного христианина является то, что христиане могут многому научиться у вас, и особенно важной является ваша высокая нравственность. Нашим юношам следует создать в себе веру в свои силы, и у них не должно быть никакого комплекса. И не следует скрывать того, что вы являетесь мусульманами, а напротив, открыто сообщайте миру об истинном учении ислама. Еще один наш гость на церемонии закладки первого камня в основании мечети в городе Райнхайм сказал: «Выступление халифа о положении в мире очень впечатлило. И особенно подробно он рассказал о мирном исламском учении». Еще один гость сказал: «Это было мое первое посещение мероприятий общины, и я почувствовал, что община уже заняла свое место в этом городе, и теперь я хочу, чтобы эта мечеть была побыстрее достроена, и я смог увидеть ее». То есть мы видим, что в то время как одни люди противодействуют, а другие, после получения послания о мире, ожидают, чтобы мечеть была построена как можно быстрее. Приходил еще один гость, у которого были вопросы относительно прав женщин в исламе и о мире. У него также был вопрос: что делает ваш халиф для установления мира? И после того, как он прослушал мое выступление, он сказал: на все вопросы, которые были у меня в голове, были даны ответы в выступлении халифа. И все мои вопросы удалились. И затем он сказал: вы являетесь послами мира, и все мусульмане должны следовать этому учению. И теперь, по мере своих сил, я буду стараться распространить это послание в своем окружении. Один гость из Сирии сказал, что он опасался, что немусульмане создадут беспорядок на мероприятии. И сказал: однако вы представили учение ислама более лучшим образом, чем это делают другие мусульмане. И имам Ахмадийской мусульманской общины представил истинное учение ислама. Это было первое мероприятие мусульман Ахмади, в котором я участвовал. Я постараюсь получить от вас еще больше информации. И, возможно, наступит день, когда я принесу обет верности и войду в вашу общину. Раньше я слышал, что у мусульман Ахмади другой Коран. Однако сегодня я увидел, что это является ложью. Еще один гость сказал: я впервые участвую в мероприятии Ахмадийской общины. До этого я мало знал об этой общине. Но теперь то, что я узнал о ней, произвело на меня очень сильное впечатление. Мечети часто связывают с терроризмом, однако сегодня я узнал, что это неправда. Я очень рад, что теперь здесь строится мечеть, которая станет колыбелью мира. На это мероприятие пришла также одна женщина, которая сказала: на мероприятии речь шла только о любви, толерантности и мире. В Марбурге также состоялась церемония закладки первого камня в основании мечети, и одна гостья сказала: на меня произвело очень сильное впечатление послание халифа о необходимости соблюдения прав соседей. Как христианка, я желаю, чтобы христиане тоже следовали этому учению. Один гость сказал: в выступлении было рассказано о положении женщины в исламе. И мне очень понравилось равноправие между мужчинами и женщинами в исламе и их положение в исламе. Мэр Марбурга сказал: очень печально, что мусульманам приходится приводить доказательства своей невиновности в ответ на неправильные обвинения в их адрес. Однако, если какой-то человек в западном мире, будучи христианином, проявляет жестокость, подобно тому, как в Норвегии один человек во имя христианства совершил массовые убийства, никто не говорит, что в этом виновата религия.
कि मुसलमानों पर इतने ज़्यादा गलत इल्ज़ाम लगाए जाते हैं कि मुसलमानों को अपने जवाब में दलाइल देने पड़ जाते हैं, हालांकि अगर कोई Женщина по имени Юлия сказала: या ईसाई «Мне очень понравился пункт выступления о том, जैसे что नॉर्वे если вы не соблюдаете права людей, то ваше богослужение не имеет никакого значения. भी नहीं कहता कि इस मज़हब का До того, как я приехала сюда, я считала, что ислам учит экстремизму и радикализму. मेहमान Но сегодняшнее мероприятие стерло из моего мозга негативное мнение об исламе. वाली इस तकरीब में Сегодня я прекрасным образом узнала о мирном исламе и его любви к людям. किए जाएं तो खुदा की इबादत के क्या मानी। Еще одна женщина сказала: कहती हैं कि मेरा यहाँ आने से पहले «Сегодняшнее ваше послание подобно нисхождению свету с небес на этот мрачный мир. तालीम देता हो И когда вы говорили о человечности, तकरीब ने из моих глаз потекли слезы». बारे में मनफी फिक्र से पाक कर दिया है। Один гость на мероприятии в Марбурге сказал: मोहब्बत की तालीम से «В своем выступлении вы сказали о толерантности, и это произвело на меня очень сильное впечатление. Я не знаю другой религии, в которой есть такое учение. Все другие религии ограничиваются только собой, एक दौर में и они не стараются установить связь с другими религиями. इंसानियत के बारे में जब आपने बात की तो मेरी आंखों में आंसू जारी हो गए। फिर एक साहब कहते हैं मारबर्ग से ही कि खिताब के इस हिस्से से मैं बहुत मुतासर हुआ। Еще одна женщина, государственная служащая в городе Марбурге, сказала, что для нее, как христианки, было очень важно услышать учение ислама о соблюдении прав соседей. Еще одна женщина, госслужащая, работающая в офисе мэра, сказала: «Я услышала на этом мероприятии то, что я хотела услышать». फिर एक सरकारी Один пожилой человек рассказал, что до того, как я пришел на это мероприятие, он сказал, что у него на половину седьмого назначена встреча, поэтому до этого времени он должен уйти. मेयर के दफ्तर Но когда началось мероприятие, он надел наушник и стал слушать перевод. की ख्वाहिश थी कि ये बातें हों। И во время моего выступления он сказал: «Мне уже пора идти». И он снял наушники и встал, но затем передумал и сел, снова одел наушники и стал слушать. पहले मेरे वहाँ पहुँचने И он ушел только после того, как прослушал все мое выступление. और जब प्रोग्राम शुरू हुआ तो हेडफोन लगा के Иногда бывает так, даже часто бывает так, что мы прилагаем небольшие усилия, но Всевышний Аллах сам делает так, что, например, принуждает людей выслушать наше послание. И есть много примеров таких людей. बल्कि अक्सर यही है कि हम Сейчас я представлю вашему вниманию такие примеры. बाद लोगों को पैगाम सुनाना चाहता है और सुनवाता है। बहुत सारे लोग ऐसे थे। ये चंद एक Одна женщина из Финляндии приехала на это мероприятие вместе со своим 9-летним сыном. खातून अपने 9 साल बेटे И она сказала, что она взяла с собой своего младшего сына для того, छोटे बेटे чтобы его уши услышали ваш голос, की ख्वाहिश है कि и чтобы он научился некоторым учениям, आप लोगों की भी आवाज़ которые вы представляете. और आपकी पेश И он стал благородной сущностью, подобной всем вам. लोगों जैसा Затем она сказала: «На меня произвело сильное впечатление ваше выступление, и, по-моему, это и есть истинный ислам. И всем другим мусульманам следует последовать ему». И особенно сильное впечатление на меня произвела исламская точка зрения о необходимости соблюдения прав соседей и толерантности. आपका ये पैगाम ये तालीम Ваше послание не может быть неправильным. И теперь моим желанием является то, чтобы какой-то имам или кто-то другой из вас जमात में से कोई научил моего 9-летнего сына читать Священный Коран. साला बेटे को कुरान करीम पढ़ना सिखाए, Я хочу, чтобы он читал Священный Коран и стал человеком с благородной натурой. फितरत बने। Вот какое сильное впечатление производит на людей благовестие ислама. क्या ये इंसानी काम है? Разве это является делом человека? Поистине, это Всевышний Аллах меняет натуру этих людей. काम है कि इससे फ़ायदा उठाएं और लोगों И теперь нашим делом является использовать это и постараться приблизить их к Богу. हमें Но прежде всего нам следует посмотреть на самих себя, чтобы мы сами старались как можно больше приблизиться к Богу. Еще одна женщина сказала о том, что ей очень понравилось исламское учение
об отношении к соседям, и она сказала: «О, если бы наше учение тоже было бы таким». Еще одна женщина сказала: «То, что имам Ахмадийской общины разъяснил о правах женщин в исламе, это великолепно. И это намного лучше тех обществ, в которых нарушаются права женщин». Таких отзывов много. Я представлю вашему вниманию только некоторые из них. Кроме этого, в СМИ были распространены новости о мероприятиях, проведенных общиной. На мероприятии по случаю открытия мечети Байтуль-Ла-Фияд в городе Вальсхут-Тинген один национальный телевизионный канал и 2 газеты сообщили в своих новостях об этом. Говорят, что общее количество зрителей этого телевизионного канала и этих 2 газет в общей сложности составляет почти 2 миллиона 200 или 300 тысяч человек. Во время церемонии открытия мечети Байтуль-Насир в Аусбурге присутствовали корреспонденты 3 телеканалов и 4 радиоканалов, и 18 газет, и все они распространили информацию об этом событии. Аугсбург — это крупный город, и посредством этих телевизионных и радиоканалов и газет информация об открытии этой мечети и о послании ислама дошло до 30 миллионов человек. Затем в городах Раунхайм и Маурберг состоялись церемонии закладки первого камня в основании мечети. Новость об этом посредством телеканалов и 22 газет дошла почти до 20 миллионов человек. Новость обо всех этих мероприятиях была распространена посредством СМИ, телеканалов, радиоканалов и газет в общей сложности в количестве 54. И общее количество публикаций и репортажей составило 136. И в общей сложности посредством СМИ послание ислама дошло до 39 миллионов человек. По милости Всевышнего Аллаха, отделение по проповедованию общины Германии работает очень активно. И также другие вспомогательные организации хорошо работают весь год, и их послания, по милости Всевышнего Аллаха, в течение года доходят до миллионов людей. И по этой причине уже возрастает противостояние, и особенно в Восточной Германии. Однако, несмотря на это, мы продолжим наше дело по распространению послания мирного ислама, иншаллах, если Аллаху будет угодно. Когда я приезжаю в другие страны, то я рассказываю о том, как прошел мой визит в этих странах. Однако здесь, в Великобритании, мои посещения разных мест не являются международными визитами, и поэтому я не рассказываю о них. И, возможно, некоторые люди думают, что община здесь, в Великобритании, не работает. Однако, по милости Всевышнего Аллаха, община работает здесь активно и широко распространяет истинное учение ислама. В этом деле участвуют как вспомогательные организации, так и отделения по проповедованию. По милости Всевышнего Аллаха, больше всех других книг здесь была распространена книга Хазрата Обетованного Реформатора «Жизнь святого пророка», и особое усердие в этом деле проявила организация Ансаруллах, членов общины от 40 лет и старше. По милости Всевышнего Аллаха также распространяются и другие книги. И таким образом люди знакомятся с общиной, и благодаря местным мероприятиям весть ислама распространяется по миру. Поэтому пусть мусульмане Ахмади, живущие в Великобритании, испытывают белую зависть, видя развития общины и проведения мероприятий в других странах. Однако не следует думать, что здесь, в Великобритании, не ведется никакой работы. Потому что те, кто мало участвует в мероприятиях общины, думают, что мы отстаем от других. Но это неправда. По милости Всевышнего Аллаха, работа здесь ведется очень активно. Так, например, в марте здесь прошел симпозиум мира, и посредством него весть ислама широко распространилась не только здесь, в Великобритании, но и по всему миру.
я считаю уместным рассказать об этом симпозиуме, хотя я раньше никогда не рассказывал об этом. Одна смотрительница церкви, принявшая участие в симпозиуме мира, сказала: «Это было очень интересное и сильное послание для объединения людей, в котором нуждается сегодняшнее общество». И она также сказала, что ей очень понравились слова имама общины, когда он, упомянув аят священного Корана, сказал: «Последователям разных религий следует объединяться посредством тех учений, которые нас объединяют». И это то наставление, согласно которому можно поступать. К этому могут присоединиться даже нерелигиозные люди. И сегодня я узнала о многих вещах, которые являются общими для мусульман и для христиан. Мне также очень понравилось такое понимание богослужения, что совершать пятикратные молитвы необходимо, однако если нет служения Божьим творением, то эти богослужения бесполезны. Одна медсестра, госпожа Фиона, сказала: «Имам Ахмадийской общины показал, что ислам является той религией, которую правильно не поняли. Террористы только прикрываются исламом». Мне также очень понравилось то, что он в начале своего выступления осудил теракты в Лондоне и сказал, что теракты не имеют ничего общего с исламом. Он не только ставил вопросы, но и предлагал их решение. Например, он упомянул о торговле оружием. Он также сказал нам: уважая друг друга, мы должны слушать друг друга. Еще один человек сказал: сегодня я узнал, что в теракте, совершенном в Вестминстере, виноват не ислам, а напротив, это вина одного человека, который прикрывается этой мирной религией. И сегодня я убедился в том, что этот террорист не был мусульманином, а был сумасшедшим человеком. И халиф общины подробно разъяснил, что всякий вид терроризма является злом и решительно осуждается исламом. И он это доказал посредством аятов Священного Корана. И он также сказал: «Мне очень понравились слова халифа о том, что мы не должны смотреть только на сегодня, а напротив, мы должны смотреть далеко вперед. И нам также не следует строить стены, которые нас разделяют, а наоборот, нам надо строить мосты, которые соединяют нас». Настоятель церкви Гранд Прейри сказал: «Это выступление было маяком, указывающим путь». В своем выступлении он показал, что ислам является великой и мирной религией. Затем он сказал, он абсолютно правильно сказал, что все вопросы должны решаться посредством переговоров. И вместо того, чтобы увеличивать вражду, следует проявлять терпение к мнению других. И он также абсолютно правильно сказал, что терпимость в мире сегодня уменьшается. Одна женщина, глава компании, сказала, что однажды она встречалась с 4-м халифом общины, и поэтому она немного знает об общине. И она сказала: «И сегодня я также встретилась с халифом общины и приняла участие в этом мероприятии. И то, что было рассказано на этом мероприятии, было необходимо, поскольку во всем, что происходит, не следует обвинять ислам и мусульман. И множество сегодняшних проблем создали мы сами, то есть западный мир». Также мне очень понравились слова халифа относительно запрета торговли оружием. Эта торговля оружием является такой вещью, из-за которой исчезает наша нравственность, и мы отдаем предпочтение только интересам своего бизнеса. Затем она сказала: «Я надеюсь, что наше государство извлечет пользу из этого послания». Я испытала очень сильные эмоции, когда я услышала мольбу имама Ахмадийской мусульманской общины о будущем этого мира. Он также сказал, что мы должны оставить после себя хороший мир, а не мир, в котором наши дети будут инвалидами. Здесь я хочу сказать о том, чтобы вы обильно возносили мольбы о мире, потому что положение в мире ухудшилось. Крупные державы и небольшие страны проявляют сумасшедший милитаризм,
А те лидеры, аналитики и политики, которые с радостью говорили, что мировая война невозможна, теперь стали говорить о том, что нельзя отрицать вероятности мировой войны, и даже говорят, что она очень вероятна. Приводя в качестве примера то, что происходит сегодня в отношениях между США и Северной Кореей, и хотя Китай играет свою роль, чтобы решить эту проблему, но они уже угрожают друг другу ядерной войной. Мусульманские лидеры также проявляют жестокость, среди них тоже созданы разные блоки. Одним словом, поле для войны расширяется, и нам всем следует возносить мольбы о том, чтобы Всевышний Аллах одарил их разумом. Также членам общины следует использовать гомеопатический рецепт для защиты от последствий радиации в случае ядерной войны, который назначил Хазрат IV халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах. Эти лекарства надо принимать поочередно. Вот эти лекарства. Первое – карцинозин, и второе – радиум броматум. Теперь я представлю вашему вниманию еще несколько отзывов о симпозиуме мира. Один португальский профессор Пола Мория сказал: «Сегодня в выступлении утверждалось, что справедливость и мир – это синонимы, и они имеют одинаковое значение, и одну из них невозможно обрести без другого. Одним словом, в мире отсутствует справедливость, и поэтому нет мира. И мусульман нельзя назвать ответственными за терроризм и войны. Напротив, мы должны дойти до корневой причины этого. И она состоит в отсутствии справедливости. И я рад, что имам общины говорил в своем выступлении об исламофобии. И несмотря на то, что она увеличивается, люди не обращают на это внимания. Правильно также и то, что, как он сказал, нельзя подливать бензин в огонь. И надо уважать друг друга, и нельзя издеваться друг над другом. Еще один профессор из католического университета в Португалии сказал: «Мне очень понравился тот факт, что слова халифа основывались на доказательствах из Священного Корана. И приводя ссылки из Священного Корана, он показал, что ислам является мирной религией. И также он сказал, что нельзя обвинять ислам в каждом зле. И также мне очень понравились его слова: мы должны думать не только о сегодняшнем дне, но и о будущем». Один политик сказал: слова соболезнования в выступлении его святейшества были искренними. Затем он сказал, что признаки войны уже проявляются, но я являюсь оптимистом в том, что можно предотвратить ядерную войну, и мы уже делаем это в течение 70 лет. И я согласен с тем, что если мировая война начнется, то будет невозможно уберечь себя от участия в ней. Нам следует установить справедливость между странами, и сегодня с этим посланием я возвращаюсь домой. Это были некоторые отзывы, которые я представил вашему вниманию. Их было очень много. Более 600 людей приняли участие в этом мероприятии, симпозиуме мира, и все они оставили хорошие отзывы. Информация об этом мероприятии была опубликована в различных средствах массовой информации: BBC Asian Network, NHK, это японская государственная общественная центральная телерадиокомпания, Sunday Times, СМИ Аргентины, ABC, греческий телеканал ERT, национальная газета Исландии 365, Television Southwest, Sputnik International и еще 21 СМИ. Были также и независимые журналисты, которые опубликовали информацию об этом событии в других странах. Например, национальное телевидение Австрии показало 8-минутный репортаж. Также показало репортаж национальное телевидение Греции. И опубликовала исландская газета. Телевидение India Today также показало репортаж об этом мероприятии. В итальянской газете тоже была публикация. Была также публикация в национальной аргентинской газете, также и в латиноамериканской газете Канады. Затем были публикации в 2 испанских газетах, и были также публикации в Португалии. И таким образом, это послание дошло до 9 миллионов человек в разных странах. Одним словом, этот симпозиум мира получил очень широкое освещение, и мир узнал об учении ислама. Кроме этого, в социальных сетях информация об этом дошла до 3 миллионов 800 тысяч людей. Представители 11 социальных сетей приехали из других стран и сделали свои репортажи об этом.
По мере того, как распространяется наше послание, увеличивается и противодействие. И особенно это происходит в мусульманских странах. Последние несколько месяцев постоянно увеличивается противодействие в Алжире. И я обратил ваше внимание к тому, чтобы вы молились за них. 24 апреля в Алжире был организован один семинар, и бывший министр Вакуфов сказал, что Ахмадийская община может изложить свое мнение на бумаге, и он зачитает его на этом семинаре. Они изначально организовали этот семинар, чтобы узнать об общине, однако позднее они сказали, нет, мы не хотим ничего знать об общине. И они приняли решение, что будут только критиковать ее, и все доклады были против Ахмадията. И они дали этому семинару название «Кадианиты» — это секта, созданная британцами для своей пользы. То есть они выдвигают те же самые старые обвинения. И наша точка зрения не была там заслушана. И тому человеку, который хотел зачитать нашу точку зрения, они сказали, «Раньше ты был разумным человеком и всегда говорил против Ахмадията. А почему теперь ты говоришь об их правах?» А на пресс-конференции после окончания семинара, когда зарубежные журналисты спросили об их мнении об общине, они ответили, «Мы считаем Ахмадийскую общину очень хорошей, считаем их мусульманами, и никакой жестокости против них не совершается. Мы разбираемся только с теми, кто говорит против страны». А затем, когда пришли представители местных СМИ, они стали говорить, «Нет, они не мусульмане и смутьяны, и они связаны с ИГИЛ», и сказали еще много плохого и лживого в адрес Ахмадията. Одним словом, противодействие общине увеличивается, и это происходит из-за салафитов. Но благодаря их публикациям в СМИ расширяется знакомство с общиной, и некоторые люди хотят больше узнать о ней. Куда мы не можем донести свое послание, его доносят наши противники. С одной стороны, мир оказывается под влиянием послания ислама, который распространяет Ахмадият и выражается мнение, что христианам следует учиться у них. А с другой стороны, в некоторых мусульманских странах нам оказывается противодействие. Как я уже сказал, сейчас очень сильное противодействие оказывается в Алжире. Поэтому возносите мольбы за мусульман Ахмади Алжира и за мусульман Ахмади Пакистана. И возносите мольбы за мусульман Ахмади тех стран, где противодействие достигло своего пика. Пусть Всевышний Аллах убережет их всех, и особенно мусульман Ахмади Алжира, поскольку они все новообращенные. И пусть Всевышний Аллах укрепит их стопы и удалит все их трудности. Амин. ममालिक हैं जिनकी तरफ से मुखालफत हो रही है। बस जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि आजकल शिद्दत जो है अलजायर में बहुत ज़्यादा है। अलजायर के अहमदियों के लिए भी दुआ करें, फिर पाकिस्तान के अहमदियों की दुआ करें, फिर और दुनिया में जिन ममालिक में अहमदियत के ख़िलाफ़ ज़्यादा जोश उबल रहा है वहाँ के लिए दुआ करें। अहमदियों के लिए अल्लाह ताला उन सबको हिफाजत में रखे और ख़ास तौर पर अलजायर के उन जो अहमदी हैं वो ज़्यादा पुराने अहमदी नहीं, अल्लाह ताला उन्हें सबात कदम भी अता फरमाए और उनकी मुश्किलात को जल्द दूर भी फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر